Пока скажу. Здравствуйте, мои дорогие, здравствуйте, мои хорошенькие. С вами Юлия Алтук. Сегодня предлагаю попрактиковать магнетизм. Те, кто учился, будут работать вместе со мной в группе, а те, кто не учился, будут это состояние чувствовать и получать удовольствие. Что такое магнетизм? По-другому можно сказать, что это очарование. И очарование вами других людей. А месмеризм, основы которого мы изучили и начали практиковать, это невербальный гипноз, то есть гипноз без слов. И к слову о гипнозе, у нас начинается 12 августа курс гипноз. Можно внести 12 тысяч авансом и записаться на курс. Для всех моих учеников есть рассрочка на 3 месяца. Здравствуйте, здравствуйте, мои дорогие. Рада всех вас видеть. Посмотрю, кто у меня сегодня есть. Начнем, вот уже 5 минут, и мы с вами начнем. Предлагаю сейчас вам посмотреть всех, кто есть у нас сегодня на занятии. И затем мы потренируемся в практике магнетизма, а именно сначала магнитные вихри. Мы будем запускать на всю группу. Попрошу вас посмотреть, кто у нас есть, кто не учился на курсе, будут получать эти приятные ощущения и магнитные вихри. Посмотрели всех. А теперь закрыли глазки и всех почувствовали, кто у нас здесь есть. И сейчас мы будем в круг передавать состояние из 3 магнитов по очереди в виде магнитных вихрей. Приятных магнитных вихрей. Напомню, какие у нас есть магниты. Магнит, который в груди, эмоциональный магнит, это любовь, благодать, нежность, поддержка, принятие. Он находится в районе 4 чакры. Ниже магнит волевой, это воля к победе, бизнес, дела, контакты деловые, любые. И 3, самый любимый магнит, это сексуальный, это сексуальность, харизма. Сексуальность, напомню, привлекает денежную энергию. Денежки любят у нас сексуальных людей и энергию. Расслабьтесь все, кто не был на курсе, не напрягайтесь. Это не больно будет, это будет приятно. Итак, приготовимся запускать магнитную энергию из эмоционального сердечного магнита для всех, кто у нас здесь есть. Кто запомнил, можно закрытыми глазами по памяти. Кто не запомнил, можно смотреть. Значит, эмоциональный магнит, энергия эмоциональная, сердечная, она не приносит никакого вреда. Вообще магнетизм не несет никакого вреда.
Это только приятные чувства, эмоции вызывает. Поэтому не закрываемся и не боимся. И теперь давайте окутаем всех из сердечного магнита вихрем любви, поддержки, благости, очень приятного состояния. И сейчас мы всем участникам сегодняшнего занятия передаем это душевное тепло, эти приятные ощущения. А те, кто не знаком с магнетизмом, не закрываются, а наоборот, открываются и окутываются этим приятным состоянием любви. Любви так не хватает в наше время. Благость, душевность, тепла. Все расслабились, не напрягайтесь, пожалуйста. Всем мы передаем состояние тепла, душевной близости, хороших, добрых эмоций. Попробуйте почувствовать. Не закрывайте. Принимаем с добром. Еще раз скажу, что магнетизм никакого вреда не приносит, только благо. Хорошо, прекрасно, замечательно, молодцы. Теперь мы переходим к волевому магниту. Чем нам это помогает? Работе с нашими пациентами, клиентами, коллегами, с общением с семьей, так, чтобы вас понимали и вас слышали. И давайте запустим этот волевой вихрь, дадим энергию победителя, круг. И также все работают и одновременно принимают от других и пробуют чувствовать, что вы принимаете это состояние. Это будет полезно всем и каждому. Я тоже на вас смотрю, на всех. Замечательно, хорошо. А теперь переходим к нашей самой любимой сексуальной энергии, энергии харизмы. Также этот магнит отвечает и за здоровье. И начинаем отправлять, окутывать всех участников нашей прекрасной сексуальной энергии. И не надо думать, что если нам уже за сколько-то лет, нам это не нужно. Это нужно всем, потому что сексуальная энергия – это энергия жизни, это работа нашего тела, это работа нашего организма, это привлечение финансовых потоков в нашу жизнь. Работаем. Замечательно. Хорошо. Прекрасно. И у нас сейчас активны 3 магнита. И я хочу предложить нам сделать упражнение, которое не у всех пока получается. Упражнение на нейтральность, упражнение на баланс энергии в своем теле
на психологический баланс, а потом мы перейдем к состоянию открытости, к активному счету и прозрачности. Итак, закрыли все глазки, представили, что мы сидим, например, на какой-нибудь качели над горящим вулканом. Вулкан извергается, и из него выходит огненная красная лава. И она поднимается по нашим ногам вверх к нашей макушке. Держится примерно одной стороны. У кого-то право, у кого-то лево, у кого сейчас как пойдет. Лава красная, густая, жаркая, горячая. Она становится жарко. Поднимается до шеи, голова. И из отверстия головы вытекает во внешний мир. И вы можете видеть в своем теле этот горячий красный огненный канал. И он с нами остается. Нам становится жарко. А теперь представим, что в нашей голове рядом есть еще одно отверстие, и в него входит ледяной, холодный родник прямо из Арктики, из гор, из снежных вершин, чистейший, такой холодный, что больно становится мозгу. И этот родник опускается все ниже, ниже, ниже и ниже. И полностью проходит наше тело. Представим, что он голубой. И эти две энергии, они очень полезны для нас. Они очищают нашу энергетику, делая нас более здоровыми и более приятными в общении с другими людьми. Итак, с одной стороны вашего тела горячо, красная, горящая лава. С другой стороны вашего тела холодно, горный, ледяной. Представим, что голубой или синий родник. Одна сторона холодная, другая сторона горячая. А теперь представляем, что горячее и холодное смешиваются воедино, и эта жидкость становится теплая, и мы все приходим в равновесие и баланс. Расслабляемся, не напрягаемся. Нам нужно состояние баланса и равновесия. Обе жидкости в нашем теле смешались. Нам стало тепло, хорошо и комфортно. А сейчас мы остаемся с закрытыми глазами и пробуем почувствовать и ощутить всех, кто находится здесь у нас на практике. Всех 30 человек.
Пробуем, чувствуем. Нам не обязательно их знать по именам. Можно чувствовать как точечки, как пятнышки. Мы просто знаем, что люди есть. И мы открыты для всех. Хорошо, молодцы. А сейчас помните упражнение, которое называется активный щит. У кого нет инициации, кто не проходил курс, я всем вам подарю на 28 дней этот активный щит. Сейчас представим, что перед вами возникает полукругом стеклянная стена. Она уходит в пол, и она уходит далеко вверх. Этот активный щит, он не от магического воздействия. Он от воздействия негативного других людей. Потому что очень часто, бывая на людях, какой-то организации, по делам, на праздниках, кафе, ресторанах, мы вдруг чувствуем себя не очень хорошо и думаем, что что-то мы словили. Кто-то недобро на нас посмотрел. В организациях могут проявить к нам агрессию очень легко и спокойно. И этот щит, представим, находится примерно от нас на расстоянии вытянутой руки. И вокруг нас идет полукругом прозрачное стекло. Еще раз скажу, что это щит не от магии. Это щит от негативных людей, из-за которых мы часто расстраиваемся. А теперь представьте, что щит выдает электрическую искру, когда чей-то негатив идет в нашу сторону. И мы импульсом, зажигая искру, как бы отстреливаем все это, возвращая все обратно. Попробуйте представить, что в вас летят стрелы из лука. Летит стрела, вы ее отвергли импульсом. Летит еще одна, вы ее щитом отпульнули. Можно представлять искорку или электрический разряд или что угодно, как вам больше нравится. И этот щит можно поставить при общении, при занятии с любыми людьми. Вы его можете как включать, поднимать вокруг себя, так и выключать. Когда вы одни, он вам не нужен, и свое внимание отпускать туда не нужно. Замечательно. Хорошо. Ну а теперь упражнение, которое называется прозрачность. У каждого из нас бывают конфликты, ссоры, раздоры, или мы присутствуем при конфликте других людей, и как-то это к нам тоже прицепляется, мы потом огорчаемся, переживаем, может быть целый вечер, а может быть даже в следующий день. Теперь представьте, что вместо вас, вот по силуэту вашей фигуры,
окно. Кто-то на вас ругается, кричит. Ну, бывают и в семье конфликты. И вы открываете это окно и, ничего не принимая на себя, весь этот негатив, все это нехорошее, вместе с ветром вылетает в это окно. А вам абсолютно все равно. Вы закончили слушать это все, закрыли свое окно и спокойно себя хорошо чувствуете. Замечательно. Возвращаемся, открываем глазки. Одну минуточку отдохнем. И я хочу вам показать новое упражнение по месмеризму. Мы с вами знаем, как вводить людей в транс. Когда вы работаете лично с человеком, влияние может быть очень сильное, и человек как бы в таком состоянии транса долго остается. И тогда вы ему делаете вот так. Запоминаем, кто занимается месмеризмом, если рядом мы работаем. И говорим: вернись, вернись, проснись, проснись. Запомнили? Потому что при близком контакте может быть очень сильное влияние месмеризма, магнетизма, и человек просто как бы спит и не хочет из этого приятного состояния выходить. Итак, хочу вам показать еще одно упражнение и еще одну вещь. Вы запускаете свои магниты, активируете в ваших руках магнитное поле, и можно работать с человеком, используя и визуализируя цвет. Какой хочется: красный, зеленый, синий. Очень важно при работе с месмеризмом, когда мы делаем пассы, да, поглаживание, простукивание, думать только о человеке. Не думать, что я сегодня вечером буду готовить, не думать, какие у меня оценки внук или сын получил, или дочь, кто куда будет поступать, куда мы поедем в отпуск. Это ничего. Или про следующего клиента, как я с ним буду работать. Мы полностью концентрируемся на человеке. И в своих руках вместе с магнетизмом мы можем использовать цвет. Например, у человека болит голова, мы снимаем ему головную боль, мы знаем, куда мы это все отводим. Месмеризм работает с блуждающим нервом. У нас будет дополнительное занятие после моего отпуска, пока вы все упражнения изучите, потренируетесь. Я вам про это еще расскажу. И вы знаете, где он находится и куда мы все это убираем и сливаем. Для того, чтобы хорошо чувствовать человека, мы можем делать магнит с двух сторон. Например, болит голова. И мы от своих плечей запускаем, допустим, красный цвета, и он льется по человеку, когда мы держим руки впереди и сзади, получается такой очень хороший магнитный эффект. Этому я вас не учила.
Или если сердце болит, например, держим тоже с двух сторон в районе сердца, находим это место тяжести. Убираем, мы знаем, да, как убираем ребром ладонь, потом сливаем. Но очень важно сконцентрироваться на человеке и сделать руки, например, спереди и сзади. Ну вот если он боком стоит, вот так мы можем вливать этот, например, красный цвет. Кому-то так будет легче понимать, где что находится. И с намерением, что, например, снимается головная боль, уходит, и мы уводим ее ребром ладони затем в центр солнечного сплетения. Цвет можно представлять на ваш взгляд, какой вам хочется. Из ваших пальцев, из ваших ладоней, из ваших рук, можно из всего тела выходит целительный, например. Ну, не все красный цвет любят, да, он такой как бы сигнал. А можно представлять зеленый, если мы хотим успокоить человека, из наших рук выходит зеленый цвет. И пассы мы можем тоже делать, используя цвет. И вы можете, даже кто видящий, увидеть этот цвет на поле человека. Потом попробуйте с кем-то сделать лично и расскажете, напишите. Использование цвета, то есть магнитная энергия, она, вот этот магнетизм, она выходит все из ваших пальцев, из ваших ладоней, а здесь вы будете, может быть, видеть и чувствовать вместе с цветом. И это будет более ярче, более интереснее. Кто что говорит? У кого-то вопросы есть или кто-то... Давайте, есть ли вопросы по этому? Мы помним, да, что человек сидит, и мы работаем до таза. Есть ли у вас вопросы? Хорошо. Юлечка, Да? секунду буквально. Я вот не поэтому, это все интересно и здорово. Вот просто эмоции, да, захлестывают. Я хочу вернуться к более реалистичному. Когда у вас отпуск заканчивается, чтобы не задавать глупые вопросы, когда вы отдыхаете? Отпуск заканчивается 6, по-моему, августа. У кого еще какие вопросы есть? Ну, 12 августа мы точно начнем гипноз. Так что к 12 августа точно отпуск у нас закончится. Если есть вопросы, задайте. Надеюсь, что вы все занимаетесь, упражнений очень много. Занимаетесь? Молодцы. Кто-то есть, кто уже... А можно еще вот вопрос уже тогда, раз девчонки молчат, пусть посмеются немножко. Я хочу спросить, Юля, вот то, что мы все это прошли по магнетизму, может подействовать? Я, короче, мышь услышала человеческим голосом. Или я уже дурой стала совсем? Но это уже ченнелинг. Нет, ну это может такое быть. Ну да, я проходила все это, тоже обучалась. Но, возможно, но это было просто первый раз. В Я смысле, мышь услышала. заговорила человеческим Да, ну голосом? да, в голове, да. Я за ней гонялась, она мне это самое, со мной разговаривала. Ну, Возможно это или это у меня уже сдвиги пошли? это ченнелинг. Это ближе к ченнелингу у нас. Просто мы можем сигналы от мозга мыши воспринять
через систему нашего кодирования и считать в виде ченнелинга или в виде телепатии, возможно. Так. Ну, что она сказала, мышь? У меня была просто очень интересная история, так как я мышей очень брезгливый человек, а тут вдруг мне откуда-то появилась она. И, естественно, я начала там за ней гоняться, травить, все что угодно делать. И когда она выскочила, мы понеслись за ней, конечно, с веником, все как надо. Она спряталась и мне говорит: да, я уйду. Я аж опешила, у меня веник вывалился из рук. Но она могла подумать, что надо ей убежать. Это нормально, мыши. Вот. Я это самое в таком состоянии нехорошем, ну, для себя, потому что мне это было шоком, я никому не сказала, потому что точно подумают, что уже все. А вот я ушла к себе на второй этаж. На следующий день я пошла в умывальник, я же не думала вообще про нее. Мне повторяется вот это самое. И я понимаю, что она живая и еще где-то ходит, несмотря на мою отраву. Часа через 3 я ее вижу. И я ей посылаю: нифига я тебе не дам уйти, если ты сама не уйдешь, не найдешь. Я убью тебя. Я прямо, ну, я прям была на взводе, я ей мысленно это все отправляю. На третий день вечером мне пришла опять неожиданная мысль, и я ушла. То есть Да? я вот в тот момент, когда не думала про нее, и ее нету. Ну, есть же люди, которые слышат голоса животных и понимают. Поэтому мы ничему не удивляемся. Все бывает в нашей жизни. Все бывает, ничего страшного. Нет. Очень это все очень интересно. Ну, я не могу сказать, потому что со мной такого не было. Не знаю, как с другими. Будем записывать, с кем какие произошли чудеса. И тогда всем расскажем. Единственное хорошо, что у нас такое общество, такое вот, где можно это сказать, и тебя за дуру не посчитают. Потому что вслух просто рассказать тем людям, которые находятся рядом, ты не расскажешь. Ну, я, например, не расскажу. Меня сын поддерживает в обучении. Мам, тебе это интересно учить? Но я этого, говорит, не понимаю. А вот, поэтому В жизни разные чудеса бывают и разные вещи. Если мы этого не видели, не почувствовали, нельзя утверждать, что этого нет. Можно и вообще-то опытов проводилось много, да, телепатических. Ну, в другую комнату или в другое здание животным передавались телепатические мысли, команды, они, например, что-то делали. То есть в этом все равно что-то есть, какая-то суть. Некоторые животные принимали эти команды и понимали. Поэтому наблюдаем дальше. У кого что случилось, да? У нас коллектив хороший, у нас аудитория в школе лояльная, никто никого не осуждает, не осмеивает, и все знают, что в жизни бывает разное. И если мы этого не чувствуем, я сама этому учу всегда, что это не значит, что этого нет. Вот. Наблюдаем. Главное, что мышь ушла, да? Ушла, и все хорошо получилось. Есть у вас какие-то вопросы по упражнениям по магнетизму? Или все понятно, все ясно, вопросов нет? Ну, можно нужно. сейчас по нашей сейчас практике, чтобы было, меня понесло. У меня вентилятор стоит с правой стороны, то есть он обдувает. Я специально лаву сделала с правой стороны. Вентилятор не помог, то есть зажглось так, что он не помог. А вот с левой вода холодная, родниковая. Это неприятное ощущение для меня. Мне жар, например, приятнее. Холод мне неприятен. А вот. И получилось на ура теплую воду сделать. То есть сошлось, но самое интересное, все равно остается граница. Горячая, теплая, холодная.
Или оно должно так слиться, что не должно этого быть? Просто Может, теплое. нет, может быть, границы могут быть. Даже если в трубах воду перемешаешь, то все равно где-то будет сильно холодно, а где-то будет очень горячее. В этом ничего как бы нет, это все абсолютно нормально. Молодцы. Есть еще какие-нибудь у вас вопросы? Постарайтесь, пожалуйста, попрактиковать с живыми людьми. По магнетизм можно спокойно на расстоянии. Вам месмеризм надо, вот невербальный гипноз, начать сначала практиковать с живыми людьми, чтобы вы увидели отклик и услышали, приятно им там или что они скажут. И как они чувствуют, когда вы держите руку на расстоянии сантиметр, 2 или 3, как они это все чувствуют спереди, сзади. Это очень важно. Хорошо? И тренируемся. Как я уже сказала, магнетизм– это очарование. И люди будут вами просто очарованы. Если вы будете хорошо заниматься, и у вас будет все получаться. Работаете с кем-то, ну, например, по работе, используйте магниты, передавайте состояние. Например, пришли люди в офис, все там, начальник с утра всех отругал, все сидят злые, расстроенные. Вы включаете магнит душевный и с каждым потихонечку работаете, подсоединяетесь, подключаетесь и смотрите, как состояние изменилось. Пришел человек без настроения, например, тоже по работе или в гости, вы с ним передаете состояние, сначала вызываете его у себя, проработали, наблюдаете, как что изменилось. Затем пробуете на расстоянии. Написали вам, ну там близкие, друзья, подруги или что-то случилось, поругались с мужем, плохое настроение. Работаете на расстоянии. Человека знаете, подключаетесь и работаете. Говорите ему, например, сейчас я с тобой поработаю. Вот если человек в упадок ушел в минус, плохое настроение, вы его выравниваете потихонечку. У него настроение улучшается, там агрессия или нервозность уходит, невроз проходит. И вы увидите, как это работает. Он скажет вам спасибо большое, мне получше стало. Юля, а согласие обязательно того человека, с кем ты работаешь? Мы не спрашиваем согласия никого на этом. Это же невербальный гипноз. Нет, ну, они не отказываются же. Ну, согласия мы не спрашиваем. Это не эзотерика, как бы, да, это биологическое. То есть мы передаем состояние, вот свое хорошее настроение, свое душевное тепло, свою гармонию сначала у себя сделали, передали другим людям. Сделали хорошее дело, приятное. Если передаем сексуальную энергию, можем тоже баловаться и играться. Я тоже делаю такое. Например, просто с какими-нибудь мужчинами. Ну, посмеяться, поиграться. Ну, потренироваться. Посмотреть, как это работает. Если там что-то у него зашевелилось, ничего страшного нет, значит, все работает, живой человек. Также и с волевым, например, смотрите, мямлит там какой-то сотрудник, допустим, на совещании мямлит, сказать не может, все уже
ждать устали, пока он выродит, или ну хоть где, да, мы ему даем из волевого магнита, направляем энергию, и он становится активным, начинает хорошо и быстро говорить, быстро это все заканчивается, и все мы пошли домой. Там. Или собрание жильцов, например, кто-нибудь, ну, прям хочет сказать и не может ни выразиться, ни выговориться, ничего. И вы тренируетесь. Ну, важно очень много тренироваться. Состояние пустоты, идете по улице, опустошаете себя. Также работаем с позвоночником и с горячей, холодной энергией, со всеми любыми практиками. Сначала это все делаем медленно, под запись, потом быстро, без записи, когда мы знаем алгоритм. И если мы уже серьезно проработали себя, когда мы работаем с человеком, помните, что мы делаем? Себя в состоянии пустоты и передаем человеку это состояние пустоты, чтобы он у нас пустой был, одна оболочка. И тогда мы начинаем при помощи магнетизма, месмеризма с ним работать. Сами мы убираем из себя тоже все, чтобы наши эмоции, наши мысли нам не мешали, не подсказывал наш мозг, то, куда не надо делать. И чтобы мы, как в зеркало, увидели эмоции человека. Если вы будете вдруг чувствовать страх или как-то что-то нехорошо, не пугайтесь, это вы считали эмоцию, это не ваше. И это не нападение на вас, астральных сущностей. Вы считали эмоцию человека. У некоторых людей на душе так очень плохо, что вас это может даже напугать и быть неприятным. Просто вам нужно сразу залить магнит свой эмоциональный и понять, что это он. Он так больно себя чувствует. Он боится, ему страшно, ему нехорошо. Что вы будете эмпатию испытывать, это точно. То есть вы будете считывать эмоции с людей. Но я вас хочу сразу предупредить, что это не ваше. Поначалу мы можем думать, какая-то тревога, ой, что это случилось, да? А это вот этого человека, с которым мы рядом находимся. Вот такие вот дела. Есть еще вопросы, да? Юлечка, а М. как же, если это тревога, а тревога бывает такая, что аж сердце прям вот так вот, и ты И понимаешь, может что это быть, не твое, я как чувствую это. остановить себя, как остановить? Говорим себе, это не мое, и это не на меня нападают, это вот этого человека. Начинаем думать, с кем мы работаем, с кем мы близко связаны. Мы можем чувствовать и своих близких людей тревогу. Они нам не показывают вообще, да, что у них творится внутри. То есть вы должны понимать, если вы таких ощущений никогда не испытываете, вы прокачаны, ваша энергетика чистая, это не ваше. У меня тоже такие были. Я думала, на меня нападают. Ну, психически мне внушают что-то. Да, Ирина? Это у меня третий день такой. Нахожусь с дочерью, с зятем, и с их свекровью, и с внуком на море. Ну, я понимаю, я пытаюсь их гармонизировать, не гармонизировать, но работать с ними пытаюсь. Я понимаю, что я не я, меня нет. Просто меня нет. Мне некомфортно, мне не так, мне не это. Вот, а я полностью, я в них, понимаешь? Ну, это временно бывает. Потом мы начинаем, мы же этого и хотим, да, чтобы распознать, что человек тот чувствует, что этот чувствует. Например, он камень за пазухой держит, а нам улыбается там по работе или еще как-то по продаже квартиры, по покупке, там дом, ну, мошенники разные, очень милые люди, а внутри у них плохое, да, агрессия, гнев. Мы это считали,
Мы это поняли, что это не наше. Как мы поняли, нас это отпускает. Можно чувствовать и тахикардию, и аритмию, и думать, да у меня никогда сроду не бывает такого. Потом понимаем, что это вот у этого человека сейчас. Хотя он делает вид, что у него все прекрасно и все хорошо. Мы выравниваем из эмоционального центра, гармонизируем, передаем состояние. Если у нас есть возможность, мы можем не говорить, да, что это делать энергетический массаж. Давай я тебя поглажу энергетически. Мы к своим близким можем и ручками прикасаться. Это все очень приятно. Все любят, когда головку гладят, и спинку, и трогают. Это прикосновений мало тоже в нашей жизни. И всем приятно, когда вот. И ребеночка можно погладить. Давайте я вам всем, зятю, дочери, внуку и свекрови сделаю энергетический массаж. Кто первый? И можно так передать состояние на всех четверых. Прям и будет хорошее настроение, благость. Если кто-то ссорится, помирятся. Понятно? Но это все познается только в работе с другими людьми, в тренировке. Понимаете? Да? И сам магнетизм рук и тела, он не только, мы просто руками работаем, что нам удобно, так он везде, и на теле, и на стопах, и везде. Но мы, работая с живым человеком, это чувствуем. Можем вот так погладить человека. Что ты? Я спрашиваю всегда у своих клиентов, с кем я работаю, что чувствуешь? Приятно. Некоторые так распластаются, аж, ну, сидят, расслабятся, говорить не могут. Так же, как вы знаете, можно и взбодрить. Сначала вниз погладить, приятно расслабить человеку на работу, подняли всю энергию вверх. И человек скажет, фу, я пришел в себя, все хорошо, проснулся, можно идти работать. Вот так вот, если человек спит, поделали. Просыпаемся, возвращаемся. Тихонечко, не больно, нет. Ну, так, это постукивание называется. И попробуйте работать свет. И еще хотела сказать, ой, прости, Давай, да. Говори, говори. еще хотела сказать, да, ну, как бы много, да, всех эзотерических тоже дисциплин пройдено. Но так как от магнетизма руки, чтобы так руки включались, я еще не видела. Вот просто малейшая искра в голове, у меня так руки начинают, прям вот действительно магнит, гореть начинают. Это что-то. Это я вам потом расскажу на отдельном занятии, вот какие-то понятия, как они называются. И астральное – это что-то, что мы не видим. И мы зависим там от сущности, да, от каких-то энергий. А это все в нас. Мы можем это чувствовать, все видеть. Если мы подключаем свет, то кто видящий, они могут видеть вот слабый даже цвет вот, выходящий из рук вот этой магнитной силы, магнитной индукции. И мне очень нравится. Я сочетаю эзотерику. У меня несколько. Я сейчас люблю работать, ну, потому что мне нужно именно вот несколько клиентов у меня есть, которых я трогать могу, да, вживую. И я сочетаю магнетизм и, например, психотерапию. Если это клиенты как психологу ко мне обращаются или на психотерапию, им очень нравится. Я сочетаю магнетизм и магию, потому что почему иногда не получается магическое воздействие, человек очень напряженный, зажат. Он не дает, да, он вроде бы хочет, чтобы с ним провели магическое воздействие, и он вот боится, полностью зажат. При помощи магнетизма все это расслабляется. В общем, если так сказать, хорошо по-русски и понятно, когда вы научились, нельзя противодействовать магнетизму. Ему не может человек противодействовать. Потому что мы все биологический организм связаны. И в магнетизме нет негатива.
Ну, есть в виде игры, да, когда мы можем поиграть, ну, с сексуальностью, да, человека. Это мы можем. Но это тоже неплохо, если у него там все уже заснуло и спит глубоким сном, а мы что-то пробудили, это тоже хорошо. Какие-то приятные ощущения, эмоции, чувства. Если на волевой магнит человек весь во внимании, сконцентрирован, и ему также это полезно, мы в нем пробуждаем энергию победителя, он, может быть, забыл уже, как достигать, побеждать, конструктивно диалог вести. Ну, а сердечность, ее вообще не хватает. Но будем осторожны. Мошенники тоже это используют, да, для чего? Когда они используют магнит сердечный, эмоциональный, люди им верят на слово. Мы-то плохому я вас не учу, мы плохому не делаем, но иногда, возможно, нам нужно будет, чтобы нам поверили на слово. Я тоже заметила, что у меня руки стали теплые. Они обычно как лед, даже летом были. Такое приятное ощущение. Хорошо, прекрасно. Если вопросов нет или еще дополнение, Ирина, Есть, давай о том. есть. Ага, Юлечка, да. скажите, пожалуйста, а как вот это с опытом придет или не с опытом, когда тебя человек раздражает, как себя остановить? Ощущение, что ты его сейчас убьешь, и это прям вот прет из тебя. Думаю, Ну, сейчас вот скажешь что-нибудь ненужное просто ему. Вы бывает, вообще да. ругаетесь с кем-нибудь? Вот вы Нет, ругаетесь? нет. То есть у вас это с опытом пришло, или вы прямо никогда не ругались? Я не могу позволить себе выйти из себя. Я работаю с людьми, и я не могу находиться в плохом настроении. Вот. И Ну, а как себя остановить? баланс, баланс. Остановить, на живот руку положили, 10 глубоких вдохов и выдохов. Пока ты 10 глубоких вдохов, ну, я про себя говорю, сделаешь, на тебя столько выльется, что у тебя вообще, ты готова вот что вот есть в руке, то и запустить. Я не могу себя нет, я пытаюсь. Не то, что там прямо я все, я пытаюсь, но меня это раздражает. Вот это раздражение, оно прямо наплывает, не передать словами. Избегаем конфликт. Это кто, с кем мы так ругаемся? Ну, надеюсь, уже с бывшим. Ну, в любви бывают ссоры. Я не ругаюсь со своим мужем, не ссорюсь вообще. Он знает, что меня бесить нельзя и раздражать, потому что я работаю с людьми, мне нельзя выбиваться из себя. Ну, бывают конфликты. А что, если вы разошли? Ну, я такой человек, если я просто становлюсь льдом, то есть просто холодный, и меня ничего не раздражает, я забываю, его нет, у меня есть свое кладбище, я похоронила там, и все, больше нет. Вот у меня было ощущение, желание похоронить. Только его похоронить. Ну, Вот естественно, я его. Да, хочу, представили, ну, что вот мое кладбище, я пришла ночью, его там закопала и, и забыла. Все. я постараюсь так научиться. Действительно. Это, наверное, оптимальный вариант кладбище свое Ну, создать. вообще ругаться не есть хорошо. Это поднимает нам давление, гнев на сосуды плохо влияет, выбивает нас из состояния, ну, то есть вводит. Есть люди такие, которые специально, да, нарываются на скандал, ищут скандала. Я всегда избегаю, потому что я не хочу, чтобы у меня давление поднималось или я нервничала. Я убегаю от всех вот этих разногласий. Хуже всего, когда этот человек, как вампир, ты убегаешь, а он идет за тобой следом и Но продолжает. я веду себя спокойно, отвечаю спокойно, я не поддаюсь вообще на провокацию. Или молчу, или говорю да, хорошо. Или, например, если в каких-то организациях бывают же хамские, разговаривают, я милым, спокойным голосом продолжаю, человек
гармонизируется и приходит в себя и говорит: извините, давайте продолжим. Вот как я сейчас. Ну, это уже сила должна быть у вас, потому что это самое... Вы сильная женщина, ну что тут сказать. Так вы тоже. А я эмоциональный. Но я хочу научиться. Я хочу научиться, чтобы не Всему реагировать. можно научиться. Главное это понять и захотеть. Всему можно научиться. Я лед, можно представить. Я лед. И все. А можно сказать, Юль? Да. Есть такое понятие, когда ты с человеком ругаешься, то все, что у тебя отрицательное, к нему притягивается, а ты забираешь последнее его положительное. То есть ты обогащаешься при этом, если ты, конечно, адекватно так себя ведешь. Не поддерживаешь его ругань, а просто понимаешь, человек себя обестачивает, его становится просто жалко. Да, и, например, я могу... Меня никогда нет, на меня иногда обижаются мои родственники или близкие, когда они мне что-то рассказывают. А я думаю вообще о другом. Нахожусь в других мирах, и мне говорят: ты вообще слушаешь? Повтори, что я сказала. Я автоматом повторяю, но я не слышу, например, что говорят. Я не вступаю ни в ссоры, ни в склоки, ни в разборки, никуда. Мне нельзя просто, у меня много учеников, я должна думать о них. Так же, как я учу своих, например, у меня есть клиенты, врачи, которые операцию делают, да, и с ними с утра ругаются домашние. Их же нельзя заводить. Я им объясняю, что вы отвечаете за пациента, если вы разозлитесь и сделаете врачебную ошибку. Поэтому нужно держаться в балансе. Вампиры не должны от нас Вот, кормиться. да. Вот у меня сейчас эта мысль и пришла в голову, хотела заключительную так для себя сказать. Они же Таких хотят людей на кладбище и подальше от них держаться. покушать, приходят к нам пожрать, а мы не должны им дать этого ничего. И все. Улыбаемся, всех раздражаем. Улыбайтесь, это всех раздражает, да? Вот. Я всегда улыбаюсь, всегда со всеми добродушно. Ну, а мужчинам, у меня тоже 4-й брак, я просто ртом коротко, четко, ясно, очень спокойно, из позиции взрослого человека объясняю, и все. Они же ждут, что вы ругаться начнете, если это вампиры. Вы спокойно, и все хорошо будет. Все тренируется в нашей жизни. Ну все, мои дорогие, я с вами заканчиваю. Возможно, что второго у нас будет розыгрыш. Скидок Настя готовится, делает там по разным курсам, разный процент, но на гипноз скидки не будет, на новый курс он так и будет, на курсы записи будут. Когда я вернусь, у нас начнутся, значит, по вторникам курсы там и рейки, и тибетские по очереди, пройдут и ментальная энергия. И будет идти курс гипноз. Ну, то есть опять в полном объеме я буду работать. Сейчас лето, надо чуть-чуть отдохнуть. Хорошо? Всех вас обнимаю. Желаю вам прекрасного летнего отдыха. Тренируйте магнетизм. Вы уже все это прошли, знаете все алгоритмы. Идете по улице, тренируетесь. Увидели жертву, тренируйтесь. Ну все, до свидания. Запись выложу в группу по магнетизму. Пока-пока.